Такой кашель характерен для нескольких инфекций. Прежде всего, это такая инфекционное заболевание, как парагрипп, которое осложняется ларинготрахеитом, когда вот такой надсадный, постоянно лающий кашель, особенно у детей. А второй, не нужно забывать про наш коклюш, который также характеризуется постоянным надсадным кашлем. Любая вирусная инфекция может оставлять после себя след в виде кашля аж до 3 месяцев, а после коклюша до 90 дней. То есть вот считайте, 90 дней человек будет кашлять после того, как перенес коклюш или паракоклюш или парагрипп. То есть вот с этим кашлем, с любым кашлем надо разбираться настолько, насколько он мешает жить.